Здравствуйте! В эфире информационный выпуск Амшикшара. И сегодня в выпуске. Аслан Бжаня обсудил с руководством Министерства обороны Абхазии и представителями Министерства обороны России вопрос реализации соглашения об объединенной российской военной базе на территории Абхазии. В Сухумском городском суде состоялось заседание по делу о предоставлении амнистии Астамуру Джопу, отбывающему срок за тяжкое преступление. Показ короткометражного молодежного триллера начинающего режиссера Александра Облотья состоялся на площадке ГУМа. Аслан Бжаня провел рабочую встречу с руководством Министерства обороны Абхазии и представителями Министерства обороны России. Во встрече приняли участие секретарь Совета безопасности Сергей Шамба, министр обороны Владимир Ануа, первый заместитель министра обороны Беслан Цвижба, заместитель начальника главного штаба ВМФ Министерства обороны России Владимир Земсков. Участники встречи обсудили вопрос реализации соглашения между Абхазией и Россией об объединенной российской военной базе на территории Республики Абхазия. Глава государства особо отметил значение сотрудничества сторон в вопросе обеспечения безопасности республики и укрепления присутствия вооруженных сил Российской Федерации в регионе. С учетом нынешней международной обстановки военное сотрудничество становится еще более актуальным, отметил Аслан Бжаня. Представители Российского Министерства обороны поблагодарили президента за встречу и поддержку в реализации данного соглашения. За заслуги перед Отечеством, активную общественно-политическую деятельность председатель Совета старейшин села Тхина Ачимчирского района Хухут Шамба награжден орденом Махцапша третьей степени. Соответствующий указ подписал президент Аслан Бжаня. Руководство Государственной миграционной службы отчиталось по итогам работы ведомства в первом полугодии текущего года. Как сообщает пресс-служба Кабмина, на встрече с премьер-министром Александром Анкваб начальник службы Рамин Габлая доложил, что с 1 января по 30 июня принято 3674 заявления от иностранных граждан для получения виз и 287 заявлений от работодателей. На миграционный учет поставлено 2453 человека. В отношении работодателей служба осуществила 17 плановых проверок. Сумма госпошлины за выдачу рабочих виз составила более 11 миллионов рублей. Премьер-министр поручил руководству миграционной службы повысить качество оказываемых услуг по принципу одного окна и наращивать достигнутые в первом полугодии результаты работы. В Сухумском городском суде состоялось заседание под председательством судьи Екатерины Тыркова по делу о предоставлении амнистии Астамуру Джопу, который отбывает 20-летний срок наказания по обвинению в изнасиловании несовершеннолетней. Из зала суда репортаж Рады Чачава. Судебное заседание по делу об амнистировании Астамура Джопу, отбывающего 20-летний срок по обвинению в изнасиловании несовершеннолетней, было перенесено в связи с неявкой административного истца и его адвокатов. Заключенный Джопу Астамур Северянович, 13.07.81 года рождения, житель города Сухум, улица Киарас, 17, квартира 73, содержащийся в ВВС МВД РА, отказался выезжать на судебное заседание 07.07.2022 года в Сухумский горсуд в МСЧ и ВС МВД РА с жалобой на здоровье не обращался, то есть в медицинскую санитарную часть. Свой отказ от выезда ничем не мотивирует. Скнарин Игорь Викторович и Таня Марина Георгиевна на данное судебное заседание не явились. О причинах своей неявки они суд не уведомили. Суд считает необходимым отложить судебное заседание. В 2018 году Астамур Джопу был осужден на 20 лет лишения свободы с отбыванием наказания в исправительной колонии строгого режима. Как известно, в 2020 году депутаты парламента приняли постановление об объявлении амнистии в ознаменование 27-й годовщины Дня Победы и независимости Республики Абхазия. При этом комиссия МВД была отказана Джопу в применении в отношении него положения акта об амнистии, предусмотренного данным постановлением, так как в документе говорится, что амнистия неприменима к лицам, обвиняемым в совокупности преступлений,
преступлений, одно из которых не подлежит амнистии. В данном случае речь идет о статье 126 Уголовного кодекса. После этого Джопова подал иск МВД Республики на решение о признании акта о создании комиссии МВД, о применении данного постановления и заключения комиссии об отказе применения положения акта об амнистии незаконными и их отмене. В октябре 2021 года Сухумский городской суд не удовлетворил иск Астамура Джопова. Однако в недавнем времени появилась информация, что Кассационная коллегия по административным делам Верховного суда Абхазии отменила решение Сухумского суда и направила дело на новое рассмотрение в суд первой инстанции. В связи с пересмотром столь громкого и социально значимого дела представители общественности сделали обращение к органам правосудия, прокуратуры и в парламент республики. Они публично выразили опасения, что амнистия позволит сократить срок наказания и освободить досрочно людей, совершивших особо тяжкие преступления. В обращении отмечается, что общество не было оповещено о состоявшемся суде для вынесения решения об амнистии по одному из самых жестоких преступлений, совершенных за последние годы. И об этом решении общественность узнала постфактум. Мы считаем, что круг лиц, совершивших преступления, по отношению к которым будет применена амнистия, должен быть обоснованным. Должны учитываться, во-первых, степень тяжести преступления, должен быть учтен, кто пострадавший, возраст пострадавшего, характер преступления и степень общественной опасности данного преступления. Что касается постановление, которое было принято парламентом 2020 года, там не учтен перечень преступлений, в отношении которых не может быть, так скажем, предусмотрена амнистия. И очень важно сказать о том, что данное постановление, оно противоречит, значит, тем нормам, которые указаны в нашем уголовном законодательстве. Такого не должно быть. Мы письменно обращались к спикеру Народного собрания Лашину Гзаровичу Ашубу о том, чтобы они созвали экстренно депутатов парламента и обязательно подняли вопрос обоснованности и законности данного постановления. По словам судьи Екатерины Тыргба, судебное заседание предположительно продолжится на следующей неделе. Рада Чачава, Алексей Агухава, Абхазское телевидение. 7 июля в Общественной палате состоялось расширенное заседание Совета Общественной палаты, на котором обсуждалось обращение Пицунского городского собрания по вопросу соглашения между правительствами Абхазии и России о передаче в собственность Российской Федерации госдачи Пицунда. По итогам заседания было принято решение рекомендовать парламентскому комитету по международным межпарламентским связям и связям с соотечественниками до рассмотрения указанного вопроса на заседании сессии парламента подготовить экспертное заключение в соответствии с законодательством с учетом интересов Республики Абхазия. Соответствующее письмо было направлено председателю комитета Алхасу Барцец. Во второй половине дня в парламенте состоялось расширенное заседание Комитета по международным межпарламентским связям и связям с соотечественниками, в котором принял участие спикер парламента Лаша Ашуба, вице-спикеры и большинство депутатов. Был рассмотрен проект закона о ратификации соглашения между правительствами Абхазии и России о передаче в собственность Российской Федерации объекта на территории Республики Абхазия и порядка его использования. В его обсуждении приняли участие приглашенные вице-президент Бадра Гумба, премьер-министр Александр Анкваб, председатель Госкомитета по управлению госимуществом и приватизации Беслан Кубрава, начальник правового управления администрации президента Нателла Ломия, уполномоченный по правам человека в Абхазии Айсида Шакрыл, председатель Пицунского городского собрания Мурат Аджба, депутаты собрания и представители общественности Пицунды. Соглашение, о котором идет речь, было подписано в Москве 19 января 2022 года. Оно предусматривает передачу Российской Федерации имущественного комплекса на безвозмездной основе, а также передачу в аренду земельных участков и прилегающего участка акватории моря. Соглашение ранее было рассмотрено Кабинетом министров с учетом финансово-экономического анализа Министерства экономики, а также заключения Министерства юстиции на предмет соответствия законодательству Абхазии и передано на ратификацию. В ходе дискуссии лица, приглашенные
приглашенные на заседание высказались по данному вопросу и ответили на многочисленные вопросы депутатов. Представители Пицунды со своей стороны выразили озабоченность жителей города и села Лдзаа. Премьер-министр Александр Анкваб подтвердил уверенность в том, что подписанное соглашение в полной мере соответствует интересам Республики Абхазия. По итогам заседания члены комитета приняли решение рекомендовать парламенту на ближайшем заседании сессии принять проект закона о ратификации соглашения между правительствами Абхазии и России о передаче в собственность Российской Федерации объекта на территории Республики Абхазия и порядке его использования. В селе Алахадзе Гагарского района сотрудниками милиции общественной безопасности УВД по Гагарскому району совместно с районным отделом службы госбезопасности и департамента по техническому и энергонадзору госстандарта обнаружили действующую ферму по добыче криптовалют. Установлен и владелец объекта Жиба Дмитрий Джамалович. По факту незаконного подключения к электросети и использования электроэнергии для добычи криптовалют составлен протокол. Аппараты в количестве 37 единиц изъяты и помещены на ответственное хранение. Материал по данному факту направлен в суд Гагарского района. Вице-премьер, министр экономики Кристина Озган обсудила с представителями Минэкономразвития России и Федеральной службы государственной регистрации, кадастра и картографии вопрос завершения работ над автоматизированной информационной системой кадастра объектов недвижимости Абхазии. Этот проект был запущен еще в 2010 году, но по разным причинам так и не был реализован. Работа над созданием системы кадастра объектов недвижимости должна быть завершена до конца текущего года. Министр здравоохранения Эдуард Будба встретился с врачом-эпидемиологом Ставропольского противочумного института Роспотребнадзора Евгением Маниным, сообщает пресс-служба Минздрава. На встрече принимала участие главврач республиканской СС Людмила Скорик. Специалисты противочумного института командированы в Сухум для оказания консультативной и методической помощи СЭС Абхазии в проведении санитарно-противоэпидемических мероприятий на случай выявления больного холерой или другими опасными инфекционными заболеваниями. Кто в белой маске? На этот вопрос пытались ответить зрители на примере фильма «Асабрада Шквако». По сценарию студенты АГУ пытаются выяснить, кто совершил убийство. Преступником может оказаться каждый. Репоказ короткометражного молодежного триллера начинающего режиссера Александра Аблотия состоялся 6 июля на площадке ГУМа. Подробности в репортаже Гугуцы Вардани. «Асабрада Шквако. Белая маска» – фильм начинающего абхазского режиссера Александра Аблотия. Короткометражный молодежный триллер с элементами комедии открыл новое направление в абхазском кинематографе. Действие разворачивается в Абхазском государственном университете. Студентке журфака Рафиде категорически не нравятся ее однокурсники, и она с трудом представляет, как проучится с ними 5 лет. Премьера фильма «Белая маска» состоялась на арт-площадке ГУМа. Динамичное начало и интересное музыкальное сопровождение. А самое главное – неожиданные повороты в сценарии, которые заставляют думать и расследовать. В университете совершено убийство. Под подозрение может попасть каждый. Главный вопрос – кто в белой маске? الشكولا أخي يشتحي بدرون أخا وماك حيوست شو زمست كورس كش حيتسبان أما لا يشو حزر لقص شداري تشجن. Вообще, это такая обычная бытовая история, но она немного утрированная. Это расследование, это немножко детектив, триллер. Там немного элементов комедии есть, но я вдохновляюсь вообще американскими сериалами, японскими, французскими, любыми вообще. Не все золото, что блестит, не то красиво, что снаружи, а то дороже, что внутри. Главный посыл фильма. Автор затронул такие темы, как буллинг, социальное неравенство, проблемы современной молодежи. Да, за всем наблюдали, было очень интересно. И в конце, при просмотре, у нас пошли мурашки.
Многих да. очень. Из-за музыки. Мне понравились темы, которые были затронуты, более психологические, касательно буллинга в целом. Когда, скажем так, обсуждают людей, которые условно из бедной семьи, все дела, и зачастую очень многие люди, скажем так, срываются на других. Но убийство — это не выход. Да, согласна. Да. Например, также была затронута тема, скажем, феминизм. Там. Да. Сюжет необычный. Мне понравилось, что выбрали... Я думала, что это будет очень банальное такое, там, влюбленная студенческая жизнь. Так прикольно, что там была драма, расследование. Я не ожидала, что вообще возьмут такое, потому что это сложный сюжет сам по себе, там, интриги. Очень рискованно, очень смело. И могу сказать, что сюжет очень понравился, захватывающий, так сказать. Вот. Есть к чему, понятно, стремиться, но Сандрик молодец, вся его команда, это вообще прекрасно. Фильм короткометражный, 30 минут на абхазском языке с русскими субтитрами. Кстати, его с интересом посмотрели не только жители, но и гости столицы. Мне понравился очень сильно. Я приехала из России, вот. Мне очень сильно понравился сюжет, я прям жду продолжения. Фильм «Асабрада Шхуаква» уже можно посмотреть на площадке YouTube. Гугу Цавардания, Рина Агухава, Абхазское телевидение. И в завершении выпуска о погоде. По сообщению гидромедцентра, в пятницу 8 июля на территории Абхазии ожидается переменная облачность, жаркая погода. Температура воздуха ночью 16-21, днем 23-28 градусов тепла. Температура морской воды плюс 24 градуса. На этом информационный выпуск Амшикшара подошел к концу. Всего хорошего. До свидания.